Я как владелец автомобиля с 3-литровым дизелем, это касается только 3-литровых дизелей, эксплуатируя этот автомобиль зимой, заметил один неприятный эффект. При движении с малой скоростью, как правило, это трафик, пробки, на частоте оборотов, близких к холостым, то есть это от 800 до 1500 оборотов, я ощущал сильный гул. Этот гул я могу ассоциировать с неисправным насосом гидроусилителя, его здесь нет, с неисправным подшипником ролика, ремня. Здесь они все новые, потому что маленький пробег у автомобиля. И я, в принципе, долго искал и пытался понять, что это такое. В принципе, зимой я дошел до того, что этот гул передается по топливным трубкам. Здесь располагается топливный фильтр. То есть я, прикасаясь пальцами к этим трубкам, я ощущал вот этот зуд, который появлялся и исчезал на том диапазоне оборотов, который я указал. Я понимаю, что это работа насоса, высокого давления, но я не знал, как от этого избавиться. Но совершенно недавно компания Land Rover тоже заинтересовалась этой темой и выпустила технический бюллетень, что проблема действительно с трубками, идущими от топливного фильтра к насосу высокого давления. Они вот там не очень видно, но насос находится там сзади, и к нему подходят две трубки. И вот эти топливные трубки, якобы доработаны, и сейчас их можно поменять для того, чтобы избавиться от этого дефекта. Сейчас в летнее время этот эффект у меня пропал, я его не ощущаю. Скорее всего, мое предположение, в зимнее время он вернется. Если он вернется и он не пропал, мне придется поменять вот эти две трубки. Это не очень трудозатратная и дорогостоящая операция, но, поверьте, как для владельца, как для человека, который эксплуатирует автомобиль, этот эффект очень неприятный, и просто я бы от него избавлюсь, даже заплатив за эти трубки и за этот ремонт.